Поехали на финиш Отвратительный день Что-то у нас с маслом в моторе Где-то километре на 100, а, 250 Затроил мотор И Стало выгонять масло Собрали все запасы, вот кое-как доехали. Ну, не опоздали, точки все взяли. Все, в принципе, нормально, но времени отдали много. Конкурентам, наверное, подарили час. Вчерашнее первое место ушло неизвестно куда. Сейчас механики будут разбираться. Не совсем понятна ситуация, почему это произошло. Мотор троит и, в общем, поедет дальше или нет, пока неизвестно. В течение часа, наверное, разберутся и поймем. No, no, it's fine. Is the dog out? It's out. No, no, it's fine. Milano, can you explain to me what is the connection between level of oil and RPM level? Yeah? RPM level. the faster you go? No. Obviously, if the, the engine runs... Uh, uh, stronger, uh, I mean faster. It, it gets, you know, and if it's broken like this, no. Why? Yeah, the one cylinder is, is gone, and the, the piston is gone, and the, everything is gone. Hmm? Конь захромал, машина сломалась. Мы целый день сегодня мучились с маслом. Устраняли утечки, постоянно доливали, из-за этого совершали ну, некоторые ошибки в навигации, в пилотировании и так далее. Сбавили темпы, потеряли очень много времени. Но мы успешно финишировали и уложились в максимально допустимое время. Это самое главное.